Привет. привет. Что вы так за Вы меня сразу у меня такое хорошее настроение было, а вы сидите грустный какой-то. Я вообще не грустный. Нет, все в порядке, слава Богу. То, что лицо, знаете, такое. Не хочется гореть кислое. У меня всегда такое. Чем, так чем занимаетесь? В данный момент или в да целом? Вообще в целом. В данный момент мы с вами фигню какой-то занимаемся. В целом я работаю и катаюсь иногда. Спортом занимаюсь водным. Вы где-то на берегу моря или реки большой живете? Я в Краснодарском крае живу. Ну, там есть и Кубань, там есть и море Черное. Ну, я езжу на Черное море, но так не часто. В основном в, в озере катаюсь штука есть виндсерф, есть фойл, электрофойл, вот, таким занимаюсь, работаю в банке. А, в общем, я а, ну, офисный, офисный служащий. Ну и аналитик, ну, я не в офисе работаю. Вы банковский аналитик? Вот интересно. Кредитный аналитик. А, вы, ну, это, да. я понимаю. Хотел вас спросить о состоянии экономики в стране. Ну, вы скорее, а вы про макрокредиты или про микрокредиты? Для бизнеса кредитования. Ну тогда, в принципе, должны понимать обстановку с экономикой. Что сейчас на Биулина раздувает, как мне кажется, какие-то панические настроения. Не знаю. Меня это... Я не слежу. Я отталкиваюсь от действующей ставки. Тут. Больше надо следить тем, кто хочет оформлять кредиты, тем, кто выдает кредиты. Нет смысла какие-то прогнозы делать. То есть банк накидывает свои проценты на действующую ключевую ставку и все отталкиваться от этого. А там уже хотят, не хотят. Это уже их дело. Тех, кто кредитуется. В общем, ну, я могу вам как со стороны потребителя сказать. Ну, я и я, я есть потребитель, в общем-то. Со стороны потребителя состояние экономики лучше, чем было... Ну, хуже, чем было в 2020 году, но лучше, чем было в 2015 году. Вот так вот. Как-то. Ну, покупательно. Я просто не понимаю. У меня я же, за 2015 я... год уже ничего не могу сказать, просто уже не помню. А, а вот если оно лучше, чем было в 2015, значит, какой-то общий рост присутствует, да, вот на этом? Я же отталкиваюсь от своего положения. Ну, может быть, это связано... С тем, а, что вы, вы говорите, у что меня лучше да, дела, у вас стали да. больше кредитов в сравнении с 15 оформлять. Вы это имеете в виду? Нет, я в целом про свои ощущения о, о покупательской способности. А оформление кредитов, ну такое, да, знаете, как работает. Сейчас могут взять те, кому надо, и под 6%, и под 5%, те, кто близки о, к определенным людям, да. Ну, неопределенным людям. Некоторые отрасли есть отраслевое кредитование, которое субсидируется. То есть есть программы льготного кредитования для определенных видов деятельности бизнеса. Это какие Они в разных реализации. Например, интересно просто. Сельхоздеятельность mm, это... аккредитуется под полтора процента, по два там, грубо говоря, рассрочки дают производственная деятельность крупное производство металлургия там добывающие отрасли это все это вообще сумас, да? да строительство крупное строительство крупный инвестиционный бизнес который занимается строительством он кредитуется там рассрочки берет не отталкиваясь от ключевой ставки, да? Вообще, да, им все равно. Ключевая ставка влияет на потребителей, на малый бизнес. Вот малый, малому бизнесу, у кого оборот до 500 миллионов в год, им сложнее сейчас. Ну, типа там, процентная ставка 35 это если усреднить. Как у вас там на если бане мы... сейчас с топливом? Я не знаю. У меня электрокар. Да. Ну, по крайней мере, от моих знакомых, от друзей нету каких-то не да? обратной связи, да, что что-то не так. Но я вижу, там в новостях что-то пишут. Что да, я тоже такой. вижу. Но у нас прифронтовый город, у нас по-другому тут снабжение происходит. Есть Белгород. Mm. Вот, у нас тут по-другому снабжение происходит. Но я тоже вижу в новостях. Вот, Донецк. Вот, но а да, там нас... карта я... даже была недавно. Ну, я не смотрел карту. Тут иногда и новости Что посмотреть нет. А чем вы занимаетесь? Я клерк в городском военкомате в городе Белгород. В блин, в Белгород, блин, прикольно. Белгород. В юр.отделе. Белгород. В каком? В юридическом отделе Белгородского а, городского военкомата. Да. Капец, занимаюсь? интересно. С контрактами с утра подписываю, а... После обеда оформляю пропавших без вести, погибших. У меня тьфу тьфу все живо-здоровы, те, кто воюет. Сейчас, ребята. У вас многие воюют, да? Ну, несколько, да, есть. Ну, друзей. это контрактники, которые пошли сами. Или... ЧВК. А. Один, один мобилизованный, два ЧВК. Мобилизованный, а вот... наверное, еще в 22 втором. Да. Какая-то редкая специальность. Да, я не могу сказать. Он сидит, он не, не участвует прям в активных наступательных каких-то штурмах и так далее. Он постоянно где-то сидит, и вот ему недавно там руку перебило. руку осколком. Полгода. Ли? Нет, ему перебило так руку, что ему два пальца с... Ну там не только руку, там при... прилет был. И два пальца средний и безымянный. Э в общем, сшили вместе, чтобы оно как-то. Ну, короче, кошмар. И вот он полгода был тут, его должны были комиссовать, но в итоге отправили обратно. Ну да, у нас не сказать, чтобы очередь стояла. Сейчас вот еще э снизили выплату. По крайней мере, у нас в области снизили. Не во всех областях. Что меня, честно говоря, крайне удивляет, знаете прифронтовой город и снизить выплаты по контракту, попахивает мобилизацией, ну, да. честно не говоря. Знаю, не знаю. Ну, если исходить из логики обычной, общечеловеческой, если снижаются выплаты по контракту, то следующий шаг – это их вообще отмена и объявление мобилизации. Уже не знаю, в каком виде, честно скажу. Так… До, до мобилизации вот этой частичной вообще никаких выплат не было ну с юридической точки зрения никакой частичной мобилизации быть не может в законе просто написано мобилизация она может но быть она же еще и не прекращалась фактически. Да, она и не прекращалась у нас кстати говоря некоторые специальности военно-учетные по сей день подпадают под этот указ но я смотрел там барс вот эти которые резервисты, они прям в обязательном порядке Призываются. И сколько я общался с ребятами, те, кто сержантские должности имеют в стрелковых подразделениях, они тоже призываются. Да. У меня. Да. Ну, у меня такая специальность там. Я же вас не агитирую на фронт. Да нет, я не этот сам. Я просто мне интересно было вообще, начали бы меня призывать или нет. Ну, мы если не хотите, мы, мы можем, в принципе, договориться. Проблемы нет. Знаете, я же говорю, если мы год назад э, подписывали от 30 до 40 тысяч в целом в месяц, то сейчас в районе десятки балансируем. Не сказать, что увеличился. Агитация снизилась. Я заметил то, что агитации нету активной такой. Раньше была сильнее агитация. Ну, ну, и я скажу так, что. в медиапространстве. Да, ну и вот вы бы, наверное, не пошли за 200 тысяч в месяц, как банковский сотрудник, я так думаю. Правильно. Нет, Поэтому... 200. Я и за 300 бы не пошел. Ну, правильно. Поэтому контингент призываемых это в основном регионы. Ну, депрессивные, давайте назовем это так. Ну, да, Читай, и вот та сторона. Ну, даже Дагестан. Даже Дагестан. А, я слышал, да, кстати. Саха, Дагестан. Не сказать, чтобы у нас было засилие москвичей. И очень трудно мотивировать людей, которые пришли по безнадеге служить. Ну, я общаюсь, Дальний Восток много людей. Ну, там вот две туда. бригады достаточно мощных, 810-я, 155-я, дальневосточная. Ну так тоже, ж, поймите, я уже не знаю, какой их состав воюет, не буду озвучивать. И с каждым составом, простите меня за слово, канцелярское качество бойцов не улучшается. А что будет, если мы будем воевать со всем? Вот провокация, которая была. Ой, давайте будем осторожны в высказываниях. Я, я не знаю цели. Это ну вот я понимаю, о чем вы, вы про соседей белорусов, да? Ага. Я не знаю, с какой целью это сделали. То есть открыть еще один фронт, нам что, мало? Не знаю. Ну, это, я, вот я вчера стрессанул нормально. Это, по-моему, дичайшая глупость. Дичайшая, абсолютно дикая глупость. Прощупать Устро. страну НАТО. Чтобы что? Да может, я не понимаю, может быть, ну, блин, все вот так читаешь, эти одни пишут одно, другие другое. Я читаю и наших, и украинские СМИ, и еще немножко заглядываю вот эти официальные западные СМИ, всякие, СНН там, и так далее. И, ну, все пишут по-разному. Наши пишут то, что это... Что они там писали? то, что это с их стороны провокация была, то, что они не на, короче, не... это не наши дроны типа того, что-то было написано. А чьи? Тип... Ну вот тоже верно. Не, ну наш классический лозунг нас там нет, это ну, это классика, это уже классика жанра, знаете. Начиная с испанской войны. До Второй мировой войны. У нас там нет. Оно как продолжалось, так и продолжается. В общем, мы в Испании воевали тоже. Вы не знаете, да? Нет, были, мы в Испании были. Многие герои, совет, герои советского мы весь золотой запас из Испании вывезли в Москву и кучу, и кучу народу. Долорес и барури все такие все вот эти вот деятели коммунистической партии Испании. Это, ж с тех, Это в каких годах? 30, в конце 30-х годов прошлого века, перед Второй мировой, когда Франко воевал с... Э, господи, как же его поднять? Не, ну, неважно. На одной стороне был Гитлер, а на другой стороне были мы. тренировались, И нас там нет с тех пор. Происходит. Но это не суть, ладно. Мы это все понимаем, мы прекрасно осознаем, как это работает. Главный вопрос, зачем? Вот, чтобы что. Не знаю. Нет, ну, мне непонятно. Я, честно, стараюсь не углубляться в эти вопросы, потому что это стрессовое все для меня. Ну, как бы оно не столько стрессовое, что там, меня мобилизуют и так далее, столько стрессовое, Вы что меня У вас бронь должна быть. Там да, я же коммерческого банка работник. Какая разница? с точки зрения Конституции все формы собственности равны перед законом. У нас бронь должна быть? Ну, любого банковского работника должна быть. А вы что, горите желанием ко мне приехать? От брони можно отказаться вполне добровольно. Я, кстати, когда в армию уходил, у меня даже мысли не было отмазываться я этот самый, я думаю, ну пойду, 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 не пойду, не пойду. Пришел, думаю, нахер я сюда пришел, такой, вот я не знаю, я служил 13-14 год, я вообще не понял месседж этой всей истории, а вообще я не понял, мне 30. А, ну да, да. да, да, да. Я пришел, что-то там мы в болоте покопали там. Вот я, у меня воспоминания, это я там в болоте мы кабель пытались выкопать. И остальное все чепок, телевизор, чепок, телевизор, спать. Чепок, телевизор, спать. А вот, где вы служба? Вот так вот. В Подмосковье. А, это что то что это за служба? Ну что? я не понял, а зачем она вообще? Можно было. Вот я, как мне кажется, разумно было бы, ну, есть же очень много. Да. всяких видов деятельности государственных, которые, ну, нуждаются в такой низкооплачиваемой рабочей силе. Почему бы не заменить вот такие вот части, которые вот вот такое вегетативное существование ведут Это на часть, да. э, службу в каких-то государственных организациях, которые там добывающего отрасли. Есть же... же альтернативная служба для всяких. А она верующих. там тяжело, оформ, тяжело оформляемая. Тяжело, да. тяжело, Но она и есть. Просто мне непонятно со стороны государства, почему государство не заинтересовано в том, чтобы это, заменить какую-то часть работы. Это наследие, ах ты ж. О, я думал вас выключили. Это наследие mm. Советского Союза. Дармовая рабочая сила солдат. Солдат. Так. Со... Ну, я практически... Я еще застал и советскую армию в свое время. И э, труд солдат на дачу у генералов как тогда, так и сейчас, в общем-то, явление нередкое. Да, мне кажется, это... Ну, а, да. а в советское время еще труд солдат использовался на уборке урожая, на комсомольских стройках. Там зеки, там рядом на солдаты. Это дармовая. Вот это для учащие. меня тоже было очень странно всегда. Когда, ну, я слышал там еще вот ребята, которые пришли из, как вы сказали, депрессивных регионов, они очень воодушевлены вот этой, э, как это по-русски, лор. Э, как это предыстории э, армии, связанной с вот этими черпак, слон, дембель, вот это вот все. Да, Я да. вообще думаю, блядь, что ты несешь? А там еще такие овощи, ну, прям ты смотришь, какой ты там, блядь, дембель, дурачок, да. Не ругайтесь. Мне этого хватает здесь, на службу Как? Я говорю, не ругайтесь, мне этого на службе хватает. А немножко Ну отдыхается. я вообще я был очень удивлен тем что в ну это в 13 году я был удивлен если сейчас это есть я не знаю но ну, у меня очень нету кто срочку проходит из знакомых я знаю то что ну на фронте вообще ну то есть там как бы должность ой должность а эти погоны особо не играют роли твои звания как играют. играет конечно конечно играют но я не хочу об этом говорить, потому что у меня, честно сказать, крайне негативное отношение к происходящему сейчас, особенно сейчас. Если в 2022 году я еще относился к этому, как вы, не особенно углубляясь, приказали. Меня же вернули, я уже на пенсии тут. Меня в 22 сентября вернут. И если я тогда я вернулся и служил просто как дурак то с каждым днем отношение к этому у меня становилось все более и более негативно. Поэтому, ну, не стал бы я дальше это обсуждать. Я не вижу цели этой войны. То есть убить всех, кто говорит на русском языке, с обеих сторон? Или как? Для меня вообще загадка то, что с украинцами война. Вот это для меня вообще самое большое. Потому что мы 60 лет воевали, 60 лет воевали вместе, в войне. Нет, ну, в если, если углубиться в историю, мы с украинцами воевали часто. Часто. Да? Ну, если взять историю еще э, императорской да, России, а. до императорской России, э, мы воевали с украинцами часто. Богдан Хмельницкий с Алексеем Михайловичем сначала подписали договор, потом воевали. Ну, это частое явление. Но вопрос в том, что, как правило, инициатором этой войны всегда были мы, кроме там, одного случая, когда казаки помогали. Они тогда входили в состав Речи Посполитой и помогали польскому королю Москву с Москвой воевать. Тогда, как же его? Сагайдачный, Сагайдачный, у них корабль даже такой был. Гетьман Сагайдачный остановился возле стен Москвы, когда она уже была без сил, и не сжег ее, исходя из того, что единоверцы. А нас это никогда не останавливало. Мы Батулин сожгли, сейчас мы сжигаем кучу других. Сыров. Это про какие года вы говорите? Про Сагайдачного. Ну да, вот. 17-й, по-моему, век, если не ошибаюсь, я. Я не история. Я же а -а -а. русский офицер, это просто то, что читал. Да, всю дорогу воюем. Да, грустно, жили? но ну, к тому что да, мы с ними воюем достаточно часто. Славяне между собой воюют достаточно часто. Это как бы не новость. Беда в том, что, как правило, мы всегда являемся, почти всегда являемся инициаторами этой войны. Потому что не всегда славяне хотят быть русскими. И не все славяне русские. А мы не хотим это принимать. Для, для нас, если славянин, то значит русские. Вот это часто является да. крайне негативным. Грустно, грустно, что воюем. Очень плохо. Ну, ладно, хорошего вечера вам. Да, давайте. Не стал углубляться, побоявся. Побоявся. Друзья, что сегодня у нас? Злякался. Так, друзья, долучаем до наших сборов. Вы бачите все на экране. Вы бачите все на экране. Пташка для кракен. Дві, дві, два сіткомета, підтримка для вояків ЗСУ, ступа відьмаків ЗСУ. Це два найважливіші збори наших. Підтримка на лікування донечки пана Віктора. Теж дуже важливо. Ну і підтримка праці теж бажана.